Сегодня мы будем довести в Чикинг-Гане всі обновления. Что то на все прибудет? И це обновление по день назад вышло. Надеюсь, вам вы кладите лайки на ну, мы начинаем. Перше, що добавляется таке дерево. Оно дуже цікаво. Треба вот так робити первого внутрі. Треба поражать вот там. І ще щось робити, коротше, не треба. Це дві прикладки. Це тут такі штучки є, а тут у нас є яко. дерево і вода. Вода теж крута. Угу, Добавимо нову кнопку. Дивіть, це ви нажмете на блок. І тут появилася нова. Пойти по ванной. Так. Я забыл по другой кладки ее станет предмет. сорок Другой Ну такие сундук. Кто, почему я по сундук. Зарабыл. А. ребята

дорогу, там, и такие, там, стены, типа, можно лупить. Короче, можно вот так поработать и сделать нормальную хату. Хату. И что-то было вот такая. А ну, что-то было по изваны, по изваны, Ребят, у меня для вопрос. В чекинга будет обновление управления? Новее! как она называется, оружки? То, что встанет новую рожку, добавлю эту же, эту же я эту рано. Когда нам дома, мне уже будет 18, я буду служить, это уже в Я пока добавлят ну, как оружие. А если они добавлять новых, я просто, знаете, что сделаю? Прям упаду. Вс, попробуем парню. Все. Ребят, кажется, что локация нас нежно. Что было снежной? Что зама? А, локация нас нежна. Зайду снижена. Оп. Нормально. Теперь она ход не везет, что с него упал. Ну, еще добавил нам вот это. Так, а кто хочет их? Кто хочет их? Плавать в дырке. Все хотят плавать в дырке. Всем пока-пока.